Всем привет! Хочу вам рассказать, как я по совету друга и ремонтника телевизоров отремонтировал свой телевизор LG. В общем, 23 дюйма. IPS экран. Телевизор у нас, в общем, при воспроизведении видео с флешки, особенно качественных видео, начинал глючить. И вот этот процессор, он у нас начинал греться. В общем, телевизор начинал страшно глючить, вырубался там, ну и, наверное, на сутки. Значит, попробовали поставить радиатор, но это, в общем-то, не очень-то помогло. Снова начал выключаться. В общем, пришли к такому выводу, что нужно сделать вот такой вот вырез в задней стеночке. Вот все, в общем-то, красиво получилось. Сейчас вот сюда ставим вот так вентилятор. Я бы вообще на месте производителя изначально бы так ставил. И, в общем, из-за вот этого процессора менять плату за 3000, в общем-то, не очень-то хочется. Вот такой вентилятор от старой видеокарты решил всю проблему. Значит, решение проблемы в чем? В общем, когда ставишь палец, вот сейчас, допустим, 4 секунды на видео. Держим. Вот, 13 секунд очень горячо. То есть, в общем-то, 8 секунд холода после убирания вентилятора нам обеспечено, и процессор практически холодный, когда палец ставишь. Вот, когда убираешь, вообще ждет сильно. Ну вот, все. Всем спасибо за внимание. Делайте так же. Советую. Пока.